Всем доброго времени суток, мои зрители, подписчики моего канала. Сегодня расскажу еще об одной оказии, которая со мной случилась, вернее не со мной, а с моим автомобилем. В общем, случилась неприятная штука, появился скрип при выжиме педали сцепления. То есть нажимаешь, и так вот, когда машина уже нагрелась, уже поездил там, допустим, не знаю, часа 2-3 по городу, нажимаешь сцепление, то есть, вещь неприятная, ни по звуку, ни по ощущениям. В общем, много я пробовал что сделать. Сейчас перейдем в капотное отделение, подкапотное пространство, так сказать. Я вам расскажу, что я сделал для того, чтобы этот скрип ушел. Ну и изначально мне посоветовали, вот возьми сюда вот под хомутик, вернее под пыльничек, под этот, набей смазки. Ну, вроде попробовал, вроде прошло. Через часа 2 опять появилась. Что делать? Потом посоветовали сюда под шток вилки. Вот я показываю пальцем на него. Вот он. Попшикай ВДшки. То есть глубоко проникающие смазки. То есть вот он ходит. Вот он. Вот, видно даже. В общем, тоже дело хватило ровно. Ну, я не знаю, может на пару дней хватило. Что же, думаю, где ее промазать, где оно скрипит, ума не приложу. То есть каждый говорит свою версию. То есть голова кругом, денег кучу отдал, новое валио, сцепление купил, поставил, заплатил за само сцепление, не самое дешевое. Ну, то есть хотелось взять покачественней, максимально хорошего качества, чтобы потом уже туда не заглядывать. Ну, в общем, приехал до другого мастера, сказал, вот этот вот цилиндрик навернулся. Это он создает скрип. Он уже, короче, там у него выработка. Ну, в общем, я удивился. Я говорю, мне машина, говорю, на тот момент было 96 тысяч или 97 пробега. Говорю, вроде как бы я так ее не сношал, чтобы прям так цилиндрик. Ну, в общем, хорошо. Поменял он цилиндрик, ни хрена это не дало. Ну что, в итоге пришлось обратно снимать коробку. Я снимал уже на другой станции, поскольку там, где мне делали, они мне ничего толком ничего мне не сказали. Будут они помогать мне там решать этот вопрос, не будут. Ну, в общем, мы не знаем, мы все нормально поставили, как обычно. Ну, в общем, такое дело. Сняли ребята коробку, сцепление сам. Проблема оказалась очень простая. Вот эти втулки внутри стоят, их 2 штучки пластиковые. Их обмазал мастер графитовой смазкой, вроде как из-за того, что она графитовая, и когда очень горячо, мотор-то нагревается, получается, она начинает каменеть, дубеть. Из-за этого появился скрип. Плюс сами втулки уже были с небольшой выработкой. В общем, что сделал я? Я приобрел 2 эти новые втулки, они там по 20 гривен. Тот, кто, допустим, там с другой стороны, примерно, 60 центов, наверное, вот так вот будет. Поменял эти втулки, заплатил опять за работу, люди поставили обратно сцепление. И вот уже езжу, сколько уже, месяц второй пошел уже. Поэтому, не хотел сразу к вам снимать и выкидывать видео, дабы, так поспешные выводы не делал. В общем, вот такая вот проблема со мной случилась с моей машиной. И у кого такое то же самое, не мучайтесь. Не мучайте ни себя, ни машину, то есть не покупайте вот эти смазки, то есть никого не слушайте. Если этот скрип не проходит, это 100% вот эти вот 2 втулки, которые либо не смазали, когда ставили обратно сцепление, либо у них выработка, или смазку действительно эту уже применили, эту графитовую. Потому что я уже пропшикивал и рабочий цилиндрик этот выжимной, и педаль, короче, что я только не делал. Залазил внутрь, а я сам парень не маленький, 120 килограмм, при 1,87 м, или 88, уже не помню. В общем, не суть.
Ну, факт тому, что мне пришлось так извернуться, чтобы подлезть туда под рулевую колонку и пропшикать, а потом промазать полностью все вот эти вот шарниры, все вот эти там где педали, это сцепление, все эти ее стыки, и, в общем, и сам шток, который выходит сюда в подкапотное пространство. Нифига это не давало, короче, мучился и каждый раз думал, то вот это может то, то вот это может то. То есть не тешьте себя иллюзиями, а сразу же либо едьте на станцию, где вам поменяли, и вот не проверили эти втулки, которые просто-напросто начинают скрипеть, когда у них уже идет износ, или они уже в таком состоянии, как бы, что они стоят копейки, и изначально лучше их сразу поменять, когда меняете сцепление, там 2 секунды. Одни сняли, вторые одели, то есть как бы. Поэтому, ребята, я надеюсь, кому-то это видео было полезно, ланосоводам особо или авиаводам. По-моему, у нас все одинаковые, там и на Ланосе 1.5 и на Авео 1.5. Ну, все, всем желаю удачи. Надеюсь, мое видео было вам полезным. Пока-пока, до новых хороших, интересных видеороликов.